Не говори. Ничего не говори. Молодец, Котя. Молодец, Котя. Вот это пёс. Признает. Отличный малыш. Вот это деточка. Молодец. Ай, супер! Супер, собака, браво! Вот это борется, молодец какая! Вот сейчас! Почему? Побег? Света, блин, мы учим, мы ее учим! Вверх! Не будет! А, супер! Отличный малыш! Подкрепить борьбу или можно? Борьбу! Умничка! Супер, вот это да! Потом пойти на упражнение, там уж раз в 20 занятий, но ходить рядом. Очень редко. Потом пойти там в схему. Или, например, остановиться. Потому что ну что и рядом пошли, смотрите. А ходить будет. Супер, браво! Ай-яй-яй! Оставь, ты что, хам? Ай, браво! Оставь! Нет! Умничка, молодец! Оставь! Браво, малышка! Гуляй! Есть! Она все время хочет на движение с собой взять. Ее единственное, что я заморачивался, ну не заморачивался, а тех, кто не сможет сидеть, и что ты ее хочешь поощрить, а она не берет, да? Она не берет, а ей дают. Ой, какая хорошая. Супер. Потянись к ней, чтобы дать. Супер, молодец. Давай я, наверное, с твоей рукой буду. Давай. Идем. Обычно идем. Я буду двигать тебя и руку. Это решит. Ай, как. Ай, браво, дай. Умничка! Сиди, не ёртась! Умничка! Дай кусочек! Ах, молодец! Молодец, молодец! Ну-ну-ну! Нельзя, сиди! Вот, браво, сиди! Сиди! Ты чуть-чуть тогда вот это все делаешь? Лежи-лежи и разговаривай! Умничка! Умничка! Вот, хорошая! Ты делаешь так! Сейчас будет! Ну какая лежу как? Ну-ну-ну, лежи. Лежи. Ой, какая. Давай сейчас ты со второй доберман. Да не так. Хочешь? Потом я сходу. Я хочу досмотреть интро, ладно? Иди. Нет, иди. Кому не интересно интро? Отлично, умничка. Разрушай свою засаду своими эмоциями. Ой, какая хорошая. Хочешь отдай мне снимай. Хорошо. Вот, гуляй, молодец! Обычно, да, просто и не подкрепляем засады, и вообще мало мы ее подкрепляем. Ну мы с ней, в принципе, это мало делаем. Сейчас прибежала и ждала. Она легко из нее выходит из засады. Да все-таки она, ну... Немца. Давай стоять. Немца, она похожа на него, но вот совсем нет в этого засады. Кожа у нее всегда был такой. Красивая, да? Умничка. Умничка. Скажи,
же меня за шкурку брали. Ну, не за шкурку. Я за шкурку. Ну, ты за шкурку, мы-то не за шкурку. А я за шкурку. Сядь. Ой, хорошая, жди. Спасибо большое.